Мир всем, братья и сестры! Эта лекция будет посвящена естественно-научному и философскому анализу религии, одному из наиболее сложных вопросов в современной гуманитаристике, в особенности в отечественной, поскольку до сих пор нет толкового определения религии, нет объяснения ее внутренней структуры и прочее. Каких только определений религии я не встречал сегодня. Вы не поверите, но даже в школьном учебнике я видел отождествление религии и веры. Хотя вера это один из компонентов религии. И даже когда я бы смирился, если бы его поставили основным. Но отождествить их никоим образом нельзя. А что на эту тему писали престарелые бывшие проповедники, преподавателям научного атеизма и марксизма-ленинизма, которым ради прибавки к пенсии пришлось быстренько переквалифицироваться в религиоведов, что они на эту тему городили, это, конечно же, просто тихий ужас. До сих пор в отечественном религиоведении нет консенсуса по поводу основных понятий религиозных. Более того, вообще нет религиоведения как такового, а закрывать глаза на эту тему мы просто не имеем права. Ну, подобная неразбериха еще в культурологии есть, но культурология никому не нужна совершенно как дисциплина, а религиоведение, оно анализирует нашу социальную реальность, поэтому мы должны быть бдительны, внимательны и осторожны в использовании понятий, ибо как вы яхту назовете, так она и поплывет. Итак, начнем с определения сущности религии и ее возникновения. Сразу предупрежу, что я не буду подходить со стороны исторической, так называемой, дескать, продлить религию, во-первых, там, от древнего первобытного анимизма, фетишизма и вплоть до современных мировых религий. Это, во-первых, скучно, а во-вторых, неправильно, поскольку все эти формы религии, они сосуществуют. А я подойду с другой позиции. Моя методология пляшет от фрейдистского психоаналитического представления о религии. Собственно говоря, ну вот я на этом и основываю свое исследование. Во-первых, никоим образом нельзя смешивать эти три понятия – религия, духовность, традиция. Конечно, в некоторых случаях мы имеем право на такую синонимичность в разговоре, в речи, в описании духовного мира человека. Вот. Если, например, мы исследуем, например, в древнеримской литературе, там термин религия был даже не духовности, а синонимом термина благочестие. И вот, причем религиозными людьми могли называться прямые атеисты. Вот. Но сегодня, как правило, не случайно эти три вещи смешивают. Почему их смешивают? В чем истоки этой неслучайности, я скажу чуть несколько позже. Но представление о том, что миром движут нематериальные, непонимаемые силы, духовные силы, есть духовность. Представление о том, что знание некое священное передается из уст в уста, из поколения в поколение, это есть традиция. От латинского слова tradere – предание, передача. А религия – это совсем другое. Поэтому бывает, конечно, безусловно, духовность является элементом религии, и традиционные религии бывают, но все-таки мы должны быть здесь чуть более осторожны. Итак, значит, термин «религия» в момент своего вхождения в лексикон римских юристов уже был старым, поэтому не было уже консенсуса, как и у нас сегодня, в его определении, поэтому его использовали по-разному. Значит, в том числе, как я сказал, как синоним благочестия и исполнительности законов. Как, более того, как синонимчик начитанного, в основном в вопросах своих каких-то традиционных преданий, религиозности и так далее. Вот. Ну а в изначальном смысле термин «религия» обозначает восстановление потерянной связки. Вот блаженный Августин именно так религию объяснял. Легаре – это связь, связующее звено, ре – приставка означает некое восстановление. То есть связь была потеряна, и мы ее восстанавливаем. Вот в этом уже ключевое отличие религии от традиции. Религия появляется не только как замена традиции. Религия появляется тогда, когда традиция прервана. И она уже совершенно по-своему пытается соединить эти кусочки каната. Вот это традиция, метафорическое представление о том, что такое традиция. Если сохранилась какая-то сердцевинка, которая нас связывает с древним миром, когда люди общались с богами, когда под каждым кустом в полдень отдыхал фавн, а в баню идя, можно было рискнуть встретиться там с банщиком, а на ночь надо было ставить возле печки мисочку с молоком не для кота, а для домового, чтобы он тебя задобрил. Вот. И покуда наша связь с тем миром сохраняется, вот, мы
понимаем, что происходит. И руководствуясь рецептами наших предков, которые были настолько мудры и могущественны, что дожили аж до возможности породить нас, соответственно, они имели рецепт жизни. И руководствуясь их наработками, мы продолжаем жить в нашем сегодняшнем дне. Вот это определение традиции, знания, передающиеся из поколения в поколение. Религия – это связка разорванного каната. Уже нет однородности, уже нет прежней связи. Поэтому восстанавливать концы с концами, сводить можно по-разному. Так что они, в общем-то, сходятся, переплетать каким-то образом. Может быть, перевязывать, может быть, вообще наврать, что они сведены заново. Может быть, самым великим средством синей изолентой скрепить. А что такое синяя изолента? Это риторика. Это наша логика, которая помогает свести концы с концами. Это как в советском мультике про то, как мужик корову продавал. Скотину свою не продам никому, такая буренка нужна самому. Так что и таким образом порой лица, представляющиеся нам поборниками традиционной религии, пытаются свести концы с концами. Иногда получается, но в большей степени нет. И грандиозные социальные пертурбации, которые мы видим сегодня, когда самые невероятные древние культы вырвались из небытия наружу, когда люди, овладев гаджетами, современными технологиями, совершенно варварское средневековое мировосприятие пытаются не просто адаптировать к современному миру, они пытаются его насадить и кому-то, каким-то своим жертвам, его внедрить как норму, как порядок вещей. Это наш мир. Вот чем, собственно говоря, на языке метафоры является религия. Чуть более серьезно говоря, спиритуализм – представление о том, что миром материальным правят нематериальные силы. А раз нематериальные, значит непостижимы. Это уже тема мистики, загадочности. Значит сверхъестественные, то есть метафизические, сверхъестественные силы. Значит, вот это представление есть 4 разных видов, типов спиритуализма. Подчеркну опять же, духовность я понимаю именно вот в таком религиоведческом смысле. Я не говорю о духовности как об интеллигентности, о духовности как о внимательности к голосу совести. Не об этой духовности светской я говорю, а говорю о духовности в прямом смысле слова. Спирит, дух. О традиции я уже сказал, что это есть знания, передающиеся из поколения в поколение. И традиция, как правило, не предполагает своего критического изменения. Осмысление предполагает, изменение не предполагает. Но человек, находящийся в традиции, это осознает и может это критически осмыслить, может традицию пытаться модернизировать, насколько на эту тему в последние годы было издано книг, может ее сознательно пытаться ломать, как Жорж Батай, например. Вот, то есть здесь речь идет о сознании. Если человек не осознает свою приверженность каким-то метафизическим догмам и видит мир как будто бы сквозь какое-то сито, будучи убежден в своей объективности, это называется миф. Я наиболее обширно здесь представляю термин миф. Миф как установка, в которую верят и не критикуют. Религия – это искусственное восстановление утерянной связи со сверхъестественным миром. Это самое обширное определение – восстановление утерянной связи с духовным миром. И эзотерика – это уже современная нетрадиционная форма духовности, когда речь идет уже не столько о восстановлении какой-то утраченной связи, сколько о создании новейших форм духовности, которые исследуют духовную сторону бытия не с позиции устоявшихся рецептов, хотя они могут их используют активные Рерихи, Блаватская, Алистер Кроули, и Вивекананды, и Ошо. Они очень любят заигрывать с лексиконом традиционным. Но по сути дела это не традиция, а в лучшем случае традиционализм. Как, например, в случае Рене Генона или Александра Дугина. Попытка восстановить какую-то единую метафизическую традицию, по маске слепив те социальные формы, которые вроде бы как были у наших предков. В худшем случае это антропософия или теософия, которая ничего вообще общего, кроме каких-то отдельных словечек, не имеет с традицией. И когда над представителями таких религий просто смеются представители традиционной духовности, как в Индии смеются над кришнаитами.
Теперь виды. Чем видотипов отличается? Тип это внутренняя особенность, которая зависит от внутреннего содержания, а вид это наружное проявление. Этот спиритуализм может быть разных видов. Он может быть как и организованным в виде религии, где все прописано по полочкам, как любят заочники говорить. Собственно, это является главной отличительной и притягательной силой религии. Он может быть стихийным, он может быть включать в себя какие-то верования, он может совершенно по-разному проявляться в каких-то устойчивых формах, дошедших до нас, например, какие-то языческие предания, обряды, например, всякие гадалки этим спекулируют этой темой, различные ясновидящие, провидцы, там, подзаборные различные целители, которые тебе и карму фотографируют, и порчу снимают, и зубы удаляют по фотографии и так далее. Значит, то есть, ну, в частности, например, пережитки такого стихийного язычества, народных именно, народных верований каких-то, вот они в Средневековье, европейское, имели свое выражение в разных формах, которые различные монахи, ненавидящие все это язычество, сплели вместе под названием в книгу под названием «Молот ведьм». Представили нам как якобы единую картину европейского ведьмачества, сатанизма, хотя на самом деле ничего подобного не было. Фрагментарный бывает спиритуализм, когда даже образованные люди подчиняют себя каким-то отдельным аспектам духовности. Начиная от религии, допустим, как один из основоположников не просто эволюционизма, а современного эволюционизма, синтетической теории эволюции, которая на уровне генетики объясняет происхождение человека посредством борьбы за существование естественного отбора, Феодосий Домбжанский, был православным христианином и даже ехал в Америку, он не пропустил ни одну божественную литургию по воскресеньям. И заканчивая различными там обрядами, преданиями и так далее. А однажды мне попалась на глаза интересная книжка на тему суеверий известных ученых-материалистов, которые вовсе даже были не чужды совершенно диких каких-то верований по поводу черных кошек, там, постукивания по дереву и всего остального. Или как учение может быть спиритуализм выглядеть, начиная от каких-то учений, которые имеют принадлежность к традиции и к религии, и заканчивая уже совершенно экстремальными, учением Телема, например, Алистера Кроули, который называют одним из современных примеров сатанизма, хотя это не сатанизм. Сатанизм это все-таки сатанинская Библия Артура Лавея, вот тоже пример определенного учения. Учение, например, Джидду Кришнамурти, учение Свами Прабхупады, на основе которого движение вайшнавитов, кришнаитов сформировалось. Некоторые учения глубоко окопались внутри религии и разные отношения к ним внутри религии могут быть. К примеру, ну, только, наверное, к 20 веку закончились жуткие споры между некоторыми католическими орденами, например, между доминиканцами и иезуитами. По поводу, каждая из них воспринимала их противоположную версию христианства как не вполне верную. В православной церкви, к примеру, учение Григория Паламы или учение Дионисия Ареопагита, оно, к нему стараются особенно не обращаться, но про это я чуть позже скажу, поскольку оно весьма специфично. А что касается, допустим, Исаака Сирина, вот сейчас в православной церкви вообще ведутся дискуссии, что, может быть, напрасно его канонизировали как святого православной церкви, он же чистый монофизит. Обращу внимание на то, что эти схемы, эти типы, они никогда не существуют в чистом виде. Они всегда пересекаются. И не только с каким-нибудь одним. Они пересекаться могут и все вместе. Таким образом, может быть традиционная религия, которая содержит в себе элементы мифологии и еще какие-нибудь эзотерические какие-нибудь моменты. Даже на уровне вероучения. А что творится там на подкорке у малограмотных прихожанок, это уже совсем другая история. Итак, почему же люди становятся духовными и религиозными? Обращая внимание на союз «и», я буду говорить про две разные вещи. Духовность и религия – это две большие разницы. Значит, классически в учебниках прописано, здесь я не буду ничего хвастать кажущейся оригинальностью, о том, что человек пытается на сверхъестественный мир скинуть притяжение в случае, как правило, в трех случаях. Например, когда он не может что-то понять. Человек – это существо познающее.
Человек не может жить в ситуации непонимания. Например, Фейербах тоже очень красочно, но неверно писал о том, как возникла религия из первобытного страха людей перед природой. Я не думаю, что наши предки были уж совсем такие идиоты. Вот. Но так или иначе, действительно, по аналогии с человеком, который, например, высекает искру, стукая камнем о камень, могут предположить, что какой-то большой человек на небе высекает большую искру, появляется молния. Назовем этого человека Перун или Зевс. Так что речь идет о попытке познать то, что происходит, познать природу для того, чтобы не быть беззащитным в ней. Человек бывает одинок, человеку может быть страшно, и тогда он ищет какую-то силу, которая бы его успокоила. В особенности, если человек переживает экзистенциальный кризис, если все основы его существования начали крыша едет не спеша, тихо шифером шурша. И в этой ситуации человек хватается за что попало, за любую колдунью, ведунью, за любой бред, за любую ситуацию, лишь бы только выйти из ужаса. И такой выдающийся критик религии, спиритуализма и духовности, самый ядовитый из российских комиков Михаил Задорнов, и тот на смертном одре приобщился святых христовых тайн. Значит, так что на что только люди не пойдут, поскольку когда они боятся смерти и боятся боли. Это также может быть причиной попытки понять, представить, что за материальным миром стоит некое духовное. Страшно представить, что мое сознание, когда я умру, выключится, как рубильник, и будет полная тьма. И даже меня не будет, чтобы этой тьмы увидеть. Наверное, легче даже представить, что, может быть, буду жить в вечном аду в надежде на страшное второе пришествие Христова, для того, чтобы на страшном суде меня могли там реабилитировать, апелляционный суд, меня рассмотреть мое дело по новой. Значит, так даже проще, чем представить, что просто меня не будет. Какие страшные слова для любого религиозного человека, слова римского философа Сенеки. Смерти нет. Потому что пока мы живы, ее нет. А когда она пришла, нас нет. Ну и третья причина – это социальная. Дело в том, что религия, как правило, возникает в какой-то социальной среде, социальной, национальной, этнической среде. И очень часто религия, поскольку традиционная духовность, я о ней говорю, и традиционная религиозность вслед за ней, но об этом чуть позже. Вот. И поэтому для человека очень часто способом социализации в свою среду является религиозный ритуал. До сих пор даже безбожники, евреи своих детей тщательно готовят к прохождению бар-мицвы в синагоге как признаку превращения во взрослого человека. До сих пор, значит, даже самые, что ни на есть, атеисты в России могут утверждать, что они не празднуют, например, Рождество Христово, но никто из них не будет, например, в России отрицает вообще саму термин Рождество Христово, в отличие от Америки, где Christmas Tree превратилась в Celebrate Tree, где Рождество, даже сам термин ради политкорректности убрали. До сих пор религиозность пропитывает огромное количество. Когда сосед не соглашается принять у меня что-то из рук через порог, он либо делает шаг ко мне в квартиру, либо приглашает меня вышагнуть к нему в подъезд. Почему этого есть религиозные корни? Да, в древности жертвы приносили на пороге, никто не знает этого, никто не знает, почему нужно на чемоданах посидеть, которые освящены теми органами, которые мы к ним прикасаемся, которые в древнем мире считались наиболее сакральными у древнего перевернутого человека. Но определенные ритуалы, они людей сплачивают. И если человек идет против этих ритуалов, он заслуживает социальное осуждение. Такое бывает часто. Людвиг Фейербах, немецкий философ, был, в общем-то, он один из, практически единственный представил законченную материалистическую концепцию возникновения духовности как таковой, которую он называл религией. Даже современный новый атеист Ричард Докинс, Сэм Харрис, например, даже они, в общем-то, пляшут, опять же, от фейербаховского представления о том, что религия возникает как результат страха. Подчеркиваю, я говорю о религии с точки зрения науки. Религиозный человек, да, с ним говорить о религии бесполезно, потому что для него религия это откровение, про откровение поговорю чуть позже также. Но, значит, я разбираю совершенно с иной позиции. Человек боится либо природы, либо смерти. И из-за этого он задействует свою самую главную силу, которая делает его Homo sapiens, нашу фантазию, нашу способность к абстрактному мышлению, и придумывает иной мир, фантастический, в котором не так страшно.
Здесь перед нами весьма навороченная схема, которая, в общем-то, адекватна, даже излишне адекватна, как мне кажется, рассказывает о философии Фейербаха по поводу религии. Откуда берется религия, как она формирует представление о другом человеке, о природе, о том, кто для меня ближний, кто дальний. Вот, о том, значит, как Бог содержит определенные отношения ко мне, к другим людям и ко всей природе в целом, и каким образом различие в общении с людьми и с природой неодушевленной или, по крайней мере, безмолвно неразумной, сказывается на представлении о Боге, который породил весь мир вообще. Ну, довольно серьезная схема, ее разглядывать можно достаточно долго. Вот этим можно заниматься, отскриншотив ее, там, пересохранив куда-то. Я все-таки двигаюсь здесь дальше. Самое главное я уже сказал. Перефразируя Фейербаха, нет, я немножечко по-другому зайду. Я зайду с того, кто Фейербаху предшествовал, с Вольтера, который менее научно и серьезно, но более красочно и ярко выразился. Не Бог создал человека по своему образу и подобию, а люди создали Бога по своему образу и подобию. Экстраполируя самих себя на небо, в тот идеальный мир, где будет идеальный папа, которого, например, у меня не было, и мне как безотцовщине охота представить, что моя жизнь не совсем пустая, кто-то с небес за мной присматривает, и кто-то мне говорит: Кирюш, ну-ка давай-ка ты потрудись, у тебя получится, ты молодец, я в тебя верю. Или наоборот меня хвалит за уже совершенный поступок, или отчитывает меня за то, в чем я и так испытываю муки совести. Многим этого хочется, особенно в наше время, когда большой ломке подвергаются старые социальные формы, а новые зачастую задерживаются в своем развитии или, по крайней мере, к утверждению с точки зрения Кодекса об административных правонарушениях. Вот. Значит, так что, значит, люди создают идеальных самих себя, присутствующих на небе, в ином мире, а дальше уже просто пытаются себя с этим большим самим собой, с этим большим Дедом Морозом соединить каким-нибудь образом. Теперь же поговорим о религии. Как именно она возникает и в чем отличие религии от традиции. Когда традиция рвется, возникает пустота, возникает вакуум, начинает крошиться общество. Римская империя в какой-то момент осознала, что она начала крошиться, и что варвары и иноземцы фактически изничтожили в ноль то, что делала изначально Римскую империю Римской империей. Вот. И Цицерон, например, на эту тему много начал говорить. Это было, ну, практически накануне возникновения единого какого-то культа. Возник сначала культ, если разбирать историю Римской империи, попытки создания государственного культа. Одновременно шло с превращением Рима в империю. И культ Юпитера, и культ Митры даже попробовали. Ну и, конечно, лучше всего чуть позже подошел культ Иисуса Христа. То есть, когда связь прервана, ее пытаются восстановить. Кто-то еще что-то помнит, что было изначально, кто-то тяп-ляп, я его слепила из того, что было, а потом, что было, то и полюбила. То есть, действует по-разному. Но религия, как правило, это смычка, это не создается просто сверху. Здесь верхи смыкаются с низами интеллектуальными. Вот Маркс, часто слова Маркса «религия как об опиуме для народа» понимают однобоко. Опиум как наркота. Но даже та же самая наркота бывает необходима для снятия боли человека. Вот этим и является религия по Марксу. Он далеко не был таким страшным, жестоким и беспрекословным критиком религии. Он скорее жалел религиозных людей, которые вынуждены вместо того, чтобы объединиться, про объединение Маркс говорил чуть позже, и про роль религии, и как она мешает объединению и построению идеального общества. Но все-таки устоявшееся советское представление, ранней советской религии, как о безобразном наркотике, оно только одну сторону марксистского отношения здесь использует. Ну и, конечно же, знаменитый образ отца Федора в великолепной нетленке русской культуры и цитата, которая приведена здесь ниже, показывает отношение человека скептического, циничного к другому такому же скептическому и циничному человеку, который просто прикрывается религией. Отец Федор
антипод Остапа Бендера, они очень похожи, они делают то же самое и одинаково успешно. Но по каким-то причинам Остап Бендер в другой формации находится. Он не отец Федор, он не может и не хочет притворяться религиозным человеком. Кем угодно он может притворяться, у него это получается хорошо, но чего-то в нем не хватает, и чтобы хотя бы пожелать быть религиозным человеком. И даже когда он говорит Кисе Воробьянинову, что общежитие, в котором они поселились, названо в честь монаха Бертольда Шварца, то он сразу же поправляется. Я пошутил, в честь Семашка. Так что, значит, он представитель другого какого-то поколения, и даже не того, которое пришло вслед за поколением отца Федора. Он межпоколенная фигура, он триггер определенный. И как триггер, он может, именно триггеры изрекают вещи, которые являются бессмертными. Почем опиум для народа? В каких биткоинах сегодня мы его измерим? Итак, значит, теперь говоря о причинах религии. Схематически, на мой взгляд, нельзя начинать религию с веры. Вера – это манифестационная сторона религии, то есть тот момент, когда я религию уже вижу в самом себе, и другие люди видят религию во мне. Я могу ее прикрывать какое-то время, и люди могут не видеть мою веру. Как мне знакомая старообрядка рассказывала про своего сына, верующего старообрядца, полковника КГБ, который в советское время зашивал в воротник крестик, чтобы, не дай бог, не увидели у кого-нибудь. Так что в каком-нибудь случае, но оставался при этом верующим человеком. Не знаю, как это с его профессиональной деятельностью сочеталось. Речь не об этом. Речь о том, что он себя уже осознавал верующим. А вот то, как происходит это, не осознает даже сам религиозник. Начинается все с какого-то поражения, с какой-то травмы психической или физиологической и психической. К примеру говоря, описания документальные еврейских раввинов, описывавших состояние первохристианской общины. Кто был учениками Христа? Разумеется, этих описаний мы внутри православной церкви не встретим. Они писали, что это сплошь порченный люд. Одни проститутки, одни калеки, алкоголики, какие-нибудь убийцы, асоциальные типы, из которых самыми приличными были те люди, которые были в обществе самыми неприличными. Сборщики податей, налоговики, мытари, один из которых написал первое Евангелие. Так что, значит, какое-то повреждение нанесено, из-за которого человек не ощущает полноты своего бытия. Он не может радоваться жизни, он не может ощутить свою связь с миром, свою гармонию. И в этой ситуации выйти из нее, в принципе, очень сложно. Порой даже невозможно. Порой люди совершают суицид, не в состоянии оправдать свое существование в мире. По Достоевскому, если Бога нет, то все можно, как все эти мучения Родиона Раскольникова, моральные. Вот. И в какой-то момент, то есть, в состоянии ущерба можно довольно долго балансировать, но в какой-то момент человеку становится просто страшно. Он видит, что он не от мира сего, он видит, что он не может жить так, как живет дальше, и это состояние страха, если он не может перетерпеть, возникает интересный эффект. Я прошу извинения за аналогию, но как ученый я не могу не привести вполне материалистический пример. Я здесь сравню с ощущением оргазма. Поскольку перед самим ощущением, за несколько мигов до ощущения высочайшего блаженства, наступает момент, который в принципе можно сравнить с состоянием боли, момент очень сильного напряжения. Но человек, знающий, чем это напряжение закончится и к какому блаженству оно приведет, через него переступает. Но если через него не переступить, то чем закончится? Зачастую многие проблемы во взаимоотношениях с лицами другого пола начались с того, что вот через ступеньку не переступили. И первый половой контакт был наибольшей травмой в жизни человека. Вот. Так что если человек не переступил через эту боль, он не достиг этого катарсиса, он не достиг освобождения, он не достиг себя на другой ступеньке, он потерялся. И это страшно. И в этот момент потери он воображает себе фантастический мир и в него сбегает, в этот самый мир. Иногда он мир совершенно никак не
не приграничен с нашей реальностью. Такие культы возникают, которые и самоубийство практикуют, и убийство других людей. В общем-то, нет большой принципиальной разницы во всех религиях, есть разница чисто количественная, об этом чуть позже скажу. Вот. Кто-то чисто физически перемещается, как, например, отцы-пустынники, которых сегодня записывают в православные святцы, вот, стараясь не особенно вникать в их писания, если они были грамотны. Вот. Значит, которые убегали чисто географически куда-нибудь, или православный монах, или Сергий Радонежский, который уходил из монастыря, когда количество его насельников превышало 12 человек. То есть это какой-то мир, или этот мир в принципе связан с нашим этим миром, можно жить и даже смотреть телевизор, просто какие-то вешки поставить, но главное, что он фантастический, я вижу иное измерение, и я ему доверяю. Я не могу его понять, но я перед ним преклоняюсь. И вот здесь вступает второй компонент, который в принципе я считаю самым главным в формировании религии как таковой. Это культ. Слово культ происходит от латинского корня, который означает наклонение. Отсюда и культура, термин, который связан с сельскохозяйственной культурой. То есть пахарь воспроизводит природный процесс, искусственный. Пахарь же воспроизводит его не в поле. Пахарь воспроизводит его сначала здесь, когда придумал, что можно взять зернышко, запихать его в землю, выдрать сорняки, полить и получишь урожай. Вот и здесь сначала происходит. Но ты воспроизводишь этот процесс. Но для этого нужно наклониться. Нужно, вот. И вот эта анатомическая поза наклона, это и есть культ. Это и есть проявление религии, когда ты смиряешься, преклоняешься перед теми силами, которые ты понять не можешь ими управлять. Вот чем религия, например, отличается от традиции. В религии нет магии. А в традиционной духовности она присутствует. Попытка жонглировать, манипулировать духами и восприятие их наравне с собой. Здесь нет. Все духи, они более могущественные. Просто есть ангелы, архангелы, серафимы, херувимы, начало власти, господства, престолы добренькие, которые стоят надо мной, поэтому я перед ним простираюсь ниц. А есть могущественные демонические силы, которые заточены в аду, но иногда оттуда выползают, там кокоть или кончик хвоста до нас достигают, вот, страшные силы с ними, они тоже могущественны, если бы не милость Божья, они бы от нас и вершков и корешков не оставили. Просто они до нас не в полной мере могут воздействовать, а если в полной мере, все туши свет, вызывая экзорциста. Так что здесь ключевой момент – это преклонение, признание себя немощным. И дальше вступает дело определенной инициации, когда я прохожу определенные вот эти элементы преклонения, которые иногда бывают совершенно жуткими, никак не связанными с религией. Например, тамплиеры, определенные ритуалы тамплиеров, плевание на крест. Тамплиеры – это орден храмовников, которые, значит, в перспективе мечтали воссоздать храм в Иерусалиме. Это были крестоносцы, рыцари, монахи, и они плюют на крест в виде инициации или занимаются гомосексуальным сексом со своим наставником. То есть они сознательно переступают через максимально возможные в христианстве рамки для того, чтобы осознать свою порочность, для того, чтобы было ощущение позора своего, еще большего преклонения. Очень-очень похожие тактики существуют сегодня в Русской Православной Церкви, когда многие ребята идут по карьерной лестнице, вот проходя через вот это, и даже потом достигая каких-то высот, ставшие епископами, архиепископами, митрополитами, в минуту какого-нибудь очень серьезного раскаяния начинают кричать: «Ах, какая я баба! Ах, какой я содомит несчастный! Ах, какие страшные, жуткие, противоестественные пороки я совершал!» То есть совершал для чего? И именно вот этот момент, поскольку через него я привязываюсь к моему наставнику, и он становится для меня светом в оконце. Как один мой знакомый рассказывал, как священник его соблазнял в алтаре, прикасаясь к его гениталиям через несколько дней после крещения, и приговаривал: рука священника – это рука Боженьки, рука священника – это рука Боженьки. Вот привязываюсь к этому человеку, преклоняюсь перед ним, он меня тащит, он думает за меня. Как один мой знакомый росгвардеец сказал, когда я его спросил, сколько зубов он выбил на последнем митинге в поддержку Навального. Вот. И разговор наш закончился тем, что он просто признал: я человек, который не может управлять собой, мной нужно управлять. Вот с чего начинается, собственно, религия. Инициация – это ступеньки, когда ты продвигаешься все и выше по подчинению себя высшим силам. Вот. И барьеры, которые ты в итоге выставляешь, которые защищают
твою веру от чужой веры, который защищает внутри твоего уровня, там, например, алтарь в православном храме, в который не может зайти женщина, если только она не старая монахиня, у которой прекратились месячные, вот, и то даже зайдя туда, мирянин не имеет права прикоснуться к престолу, только диакон, священник, епископ может прикоснуться, вот, значит, и прочие такие моменты, барьеры внутри своей юриспруденции и между своей и прочими. Вот как религия появляется. Все начинается с осознания своей неполноценности, которая, в общем-то, не является чем-то страшным. Главное, к чему ты приведешь. Вот. И страха. И страх тоже не является чем-то совершенно кошмарным, поскольку преодоление страха есть путь к новому качеству. То, что меня не убивает, то делает меня сильнее. Но если этот страх не перешел, то тогда твое сознание и разорвалось на два. Та часть тебя, которая помнит, каким автобусом пользоваться для того, чтобы доехать до работы, и та часть, которая одновременно с этим читает Иисусову молитву и рассуждает о совершенно фантастических вещах, типа христианской троицы. Вот так возникает, собственно, религия. Теперь чуть-чуть подробнее о культе, как о поклонении чему-то. Почему он настолько важен не только в этике во всей. Собственно говоря, этическое значение поклона, в особенности на Востоке, оно открывает для нас подступ к религии как таковой. Значит, почему здесь важно? Ну, в одном у кого-то из традиционалистов, по-моему, у кого-то не очень серьезного, по-моему, у Юлиуса Эволы. Я прочитал, что поклон здесь важен, поскольку ты чисто геометрически становишься меньше другого человека. Я бы предположил здесь несколько другое. Когда человек кланяется, он становится в этот момент беззащитный. Если я его поражу рукой или оружием, он не сможет закрыться. Даже если он просто преклонился. Человек в поклоне, и ты на него замахиваешься саблей. Он должен как минимум распрямиться, он потеряет тот миг, который важен. А если он еще и в землю бухнулся тебе в ноженьки. Вот. Так что, когда ты смиряешься, преклоняешься перед кем-то, ты отдаешь свою волю другому человеку. Поэтому феномен религиозности, он напрямую связан с безволием. Это отдача своей воли другому человеку. Об этом много и прямо писали православные отцы. Например, все учение о старчестве, о смирении, православном послушании, с чего начинается любой монастырь, а по умолчанию монастырский устав – это тот устав, по которому все духовные семинарии православные работают, то есть все батюшки проходят через все это, а нужно отсечь свою волю, отсечение греховной воли. Самая популярная фраза в православной церкви. Но не только в православии, это есть совершенно везде. В одном буддийском храме, например, я в Таиланде обнаружил вывеску, что в этот храм нельзя зайти ногами, можно зайти только на коленях. Не только разувшись, то есть, а только на коленях. А в одном храме я увидел, не помню где, кажется, тоже в Таиланде, где-то в глубинке, значит, табличку современную, такую пластиковую, на которой нарисован лежачий человек. То есть в храм можно было только ползком залезть. Так что, значит, вот в чем смысл. Психологическое значение, психологическое, психофизиологическое значение. Как Фрейд говорил, судьба человека – это его анатомия. Вот когда здесь я преклоняюсь перед другим, я не просто выражаюсь символически, нет никаких символов, за ними стоит прямая физическая реальность. Просто подзабытая, но действующая, и на уровне подсознания. Я могу сделать все, что угодно перед тем, кто передо мной кланяется. С этого начинается религия. Вот функции религии. Иногда говорят не очень грамотно, то есть то, зачем религия нужна. Я не считаю, что религия нужна как таковая, но поскольку она все-таки существует всегда и везде, то что же она делает, эта религия? Вот. Не очень просто здесь в религиозность впасть и начать твердить о различных метафизических непроверяемых вещах, типа Царства Небесного и так далее. Вот. То есть вопросы без ответа. И очень просто здесь в противоположную крайность впасть и сказать, что религия не нужна, она легко искоренима, и мы ее изничтожим. Вот в советское время искоренили религию, и что? Сам коммунизм, сама марксистская идеология стала такой религией, со своими храмами, со своими иконами, со своими ритуалами определенными, даже со своими святыми мощами. То есть все компоненты религии абсолютно были здесь использованы. Ну, что же религия здесь делает, на слайде обозначено. Я уже кратко сказал, что она делает жизнь человека более спокойной, уравновешенной, радостной. То есть мы говорим с людьми, которые перенесли потерю, которые пострадали что-то. И религия помогает человеку обратно в обойму вставиться и чувствовать себя человеком, чувствовать себя полноценным, нужным, важным.
В начале моих религиоведческих исследований меня поражал феномен протестантской духовности. Моя юность пришлась на 90-е годы, когда в России, в особенности на Сахалине, было особое засилие различных религий новых, которые сегодня скопом называют сектами. И я действительно видел эти ситуации, которые пытаются обвинить во лжи там, православные священники, когда человек, который всю жизнь пьянствовал, избивал близких, с детства курил и не мог двух слов связать вместе без мата, и одного посещения какого-нибудь пятидесятнического проповедника хватало, чтобы человек сразу же изменился. В тот же момент я это видел своими глазами, и не в единственном экземпляре. Что же здесь действовало? Конечно же, мистику сюда привести очень можно много, а для простых, слабых людей, обывателей, это показатель истинности. Когда Васька, которого все знают, это же Васька, возвращается к тебе домой в пиджаке, без гладко выбритый, работающий, с деньгами и не использующий абсентной лексики, рассказывающий, что он переродился, отныне он возрожденный христианин, понимаешь ты и так далее. Вот. Ну и заканчивая различной соматикой, когда там хромые исцеляются и все прочее. Вот. То есть здесь действительно это происходит. Почему? Когда человек очень сильно испытывает нужду в какой-то системе координат, вот почему люди ведут себя асоциально? Потому что у них система координат нет, она у них порушена. Всякий человек склонен к упорядочиванию, если порядка нет, он страдает по-разному. В том числе с помощью алкоголя и наркотика, избивать других людей, делая больно, мучая самого себя и других мучая. И если тебе в этот момент дать удобную для тебя, а протестанты это и преподносят, или удобную для тебя систему координат, тетрадь в клеточку, в которую ты впишешься, ты действительно можешь найти то, чего ты так искал. Потому что, как правило, все те, кто и становятся вот этими самыми асоциальными типами, ими становятся люди с несколько повышенной, нарушенной, смещенной от центра чувственностью. То есть не какие-то просто господа дерева, а те, кому плохо. А плохо, потому что они чувствуют чуть лучше, чуть сильнее, чуть иначе, чем все остальные люди. Все остальные работа, дом, ипотека, работа, дом, ипотека, гроб. А этот не хочет. Он его бесит, он бухает и прочее. Значит, почему? Что-то в нем смещено. И вдруг ему пастор преподносит вот эту систему координат, это универсальный рецепт, эту книжицу, в которой есть ответы на все вопросы. И действительно, вот это то, чего он искал. Таким образом, не пастор его излечит, и не Дух Святой на него исходит, а просто он изнутри самого себя перешагивает посредством религии. Такое действительно бывает сплошь и рядом, как правило, в экстатических культах. Хотя я был на проповеди американского диакона Максимуса Урбановича, который делал все то же самое, что делают протестантские пасторы, и бегал с микрофоном, кричал, и Библию размахивал, и в лоб тыкал людям. Так что здесь даже в силу своей испорченности все по-разному поступают. Теперь, какова религия по своей внутренней, понимаешь ли, природе? Религии есть разные, значит, они сильно отличаются друг от дружки, но связующих моментов больше. Человек, люди разные, разный цвет кожи, разный тембр голоса, продолжительность жизни, распространенность генетических заболеваний, обучаемость и прочее. Но у всех определенное количество хромосом, все друг с другом могут скрещиваться и рождать жизнеспособное потомство. Так и религии, вот, несмотря на их все многократные различия, общего связующего у них больше. Просто один из элементов может быть больше или меньше развит. Они как раз и возникают, поскольку подобно тому, как у всякого человека есть сердце, оно находится с одной стороны всегда, так же и страх, который будет у каждого человека. И в силу одинаковости человеческой природы, в том числе и психической, люди из страх испытывают примерно одинаково, и примерно одинаково из него выходят. Поэтому религии все друг на дружку похожи. Во-первых, значит, с чего мы начнем наш экскурс в религиозную структуру? Это двойственность мира, которая позволяет терпеть мир здешний. Здесь пожил, потерпел и умер, за это Боженька тебя наградит там, на том свете, как-нибудь особенно, вот, в лучшем случае. А бывает еще более клинический случай, как, например, в исламе, когда, значит, прописано, что ты можешь не просто здесь пожить, а о том, что ты еще можешь пострадать, уничтожив противников твоей веры,
Вот и тогда точно попадешь в рай, где 70 вечных девственниц тебя бесконечно будут ублажать. И более того, чем больше ты людей убьешь здесь на земле, столько же тебе разрешат по твоему запросу взять своих родственников, друзей, соседей к Аллаху. Так что речь идет вот об этом. Значит, жизнь не заканчивается смертью тела. Это ключевой момент. Одни религии душу отсылают в другой мир. Это, как правило, авраамические религии. Это прямо отсылать сразу же. Это христианство, иудаизм, ислам. И различные там боковые от них отходящие, типа Бахай. Вот. Есть религии, которые предполагают другой мир, как мир типа Царства Небесного, мир, например, нирваны в буддизме и индуизме, но в него не так легко попасть. Поэтому душа после этого тела попадает в другое тело, и значит перерождается, перерождение души, в зависимости от суммы добрых и злых дел, от кармы твоей. Вот. Или там промежуточный, гибридный, как говорил, элементы народной религии, например, в христианстве. Это вера, например, в привидения, в духов, которых присутствуют, там, которые на кладбище являются или в доме могут жить. То есть это противоречит полностью христианскому богословию, вот, но это насколько распространено, что дух моей бабушки живет у меня в подвале по каким-то причинам. Вот это основные, значит, моменты сознания религиозного. Теперь из чего религия состоит всякая. Значит, ее внутренний состав. Сейчас я покажу схему, которая используется по умолчанию в религиоведении. Она, на мой взгляд, несколько нагруженная. Вот она. Поскольку она не структурирована, она в себя включает слишком много всего. Да, у каждой религии есть некоторые опознавательные черты. Это священные места, это священное писание, это священные предметы, которые священные что значит? Что через прикосновение к ним я прикасаюсь к той самой сфере, высшей сфере. Обязательно есть как прослойка каких-то людей, которые осуществляют этот контакт. Обязательно есть места и способы осуществления ритуала, сами ритуалы есть и прочее, правила поведения есть, что еще, о чем мы еще не сказали. Вот все это в этой схеме включено. Я же здесь несколько иначе подхожу, опять же, с психологической стороны начинаем. Значит, ну, во-первых, все религии имеют представление о святыне, о священном, о святом. Рудольф Отто написал классический учебник под названием «Священное». И там он отказывается от того, чтобы определить это самое священное, он сам такой, видимо, спиритуалист был, но он его обозначает как ту сферу, в присутствии которой человек испытывает наиболее сильные чувства. Благоговение, страх, трепет, нечто подобное Кьеркегор описывал в своем учении о божественном трепете. Значит, это, собственно, и привело его к религии как таковой. Вот, то есть, с чего она начинается. То есть, та сфера, рядом с которой испытывают трепет. Причем, как правило, он не дифференцирован, какой трепет, светлый или темный. То есть, просто если меня разрушает, я предполагаю, что я присутствовал перед ангелами. Как, например, в художественных произведениях, высококлассных произведениях художественных Клайва Льюиса, верующего протестанта-англиканина, очень близкого по взглядам к православию. Когда он описывал и в фантастической трилогии, и, конечно же, в его главном и лучшем произведении «Till we have faces», пока мы лиц не обрели, описывал это ощущение светлого трепета. И ощущение мрачного трепета, конечно же, его лучше, чем кто-либо описал Говард Филлипс Лавкрафт. Вот это самое разрушающие меня или бодрящие на жизнь меня. Вот это сильнейшие самые ощущения из всех доступных. Вот феноменологически чисто традиционалист определяет это как сферу священного. Представление об этом священном есть во всех религиях. Просто по-разному проявляется. Протестанты кичатся тем, что они все такие мирские, земные, но, как говорил Кураев, никто из них не будет в страничке из Библии заворачивать бутерброды. Так что вот, я здесь подхожу несколько по-другому, не с точки зрения реестра того, что есть в религии, а с точки зрения того, как работает сознание. Итак, во-первых, все религии начинаются с откровения, которое приводит к вере. В этом скажу чуть позже, это формируется мировоззрение. Это систематическое вероучение какое-то, как правило, это богословие, но не только. Иногда возникает философия, очень часто в схемах пишут религиозную философию как элемент религии, но она абсолютно никому не нужна, эта самая религиозная философия внутри религии. Как правило, она носит либо дидактический характер для того, чтобы как-то, значит, облагородить своих участников, чтобы они не совсем уж ретроградами смотрелись, а умели там рассуждать, используя модный термин, там, эманация,
трансцендентное и прочее, чтобы уж не совсем там чуваками из подполья не смотрелись. Вот. И самое главное, это миссионерское значение имеет религиозная философия, чтобы гоп, до кучки всех до себя собрать. Предметы, объекты культа, я об этом уже сказал подробно, в учебниках об этом слишком даже много говорится. Вот. Ритуалы и этика, вот про это поговорим особенно отдельно, поскольку, на мой взгляд, все промежуточные между правым и левым блоками, между откровением веры и этикой, все промежуточные блоки являются именно промежуточными, а не являются объединяющими. То есть самое главное их вывести и мою веру из меня самого на уровень моего поведения, потому что человек и существо социальное. Вот снова обращаю внимание на классическую схему со всем уважением к ней. Идем дальше. Итак, откровение. Все религии утверждаются на каком-то откровении, но ни одна из них не предлагает это откровение воссоздать. Что является прямым, самым главным признаком лживости религии. В некоторых религиях все, либо архангел Джабриил, Гавриил, пришел в палатку к неграмотному торгашу, и оттуда, значит, что-то ему там такое наговорил, что оттуда он вышел основоположником новой религии, пророком, общающимся непосредственно с Аллахом. Либо какой-то скотовод, который в ситуации отчаяния, которая классно прописана, чисто психологическая ситуация краха жизненного кризиса среднего возраста, ночью в пустыне ощущает, что он никто, и говорит: «Кто ты, Господи?» — говорит Авраам. Вот. Либо престарелый старец, прошедший все перипетии борьбы раннего христианства за элементарную жизнь на острове Патмос, престарелый Иоанн Богослов видит все эти кошмарные и вдохновляющие, некрофилические вдохновляющие его образы, которые он вписывает в книгу, завершающую библейский канон. Ну, не совсем канон, Библию завершающую книгу, которая так и называется «Откровение» Иоанна Богослова, «Откровение» по-гречески «Апокалипсис», где там и различные серафимы в виде, которые он, правда, заимствовал из Ветхого Завета, зубчатые колесницы и так далее, и небесный град Иерусалим, и даже прописано, сколько там, какая стена его, и символическое значение там различных камней и жемчужин, из которых были сделаны ворота, и ангелы, которые изливают чаши гнева Божьего на землю, и заканчивается мир, приходит тебе лжепророк, на тебе, антихрист, на тебе, и потом второе пришествие Христова. Вот, все, вся христианская историософия строится вот на этой книге, которая, в общем-то, в церковный канон не входит, потому что Откровение Иоанна Богослова не читается в церкви на службе. Но и очень долго даже запрещалось к чтению вообще даже в быту, как и сама Библия, собственно говоря. Очень долгое время не читалось людьми. И это момент откровения, то есть, как говорится, смотреть можно, трогать нельзя. Значит, в некоторых религиях описано, например, в индуизме, нет, в буддизме. Вот в буддизме описаны тактики откровения. Это главная сила буддизма. К примеру, там Артур Кларк в своем фантастическом произведении «Город и звезды» описывает мир будущего, в котором уцелеет только одна религия — буддизм. И то потому, что это не столько религия, сколько практика наведения порядка у себя в душе. Как научиться сосредотачиваться на внутреннем душевном покое, отбрасывать мысли как таковые, прекратить суетливость, прекратить все свои желания, поскольку они ведут меня к страданиям. Вот, значит, а поэтому, значит, здесь речь идет не столько о метафизике, сколько о внутренней психике в буддизме. Поэтому эти писания известны, поэтому буддизм так и популярен стал в современном материалистическом мире, в особенности в западной его части, особенно с подачи Дайцзе Цудзуки. Значит, а в христианстве, например, есть отдельное направление исихазм под руководством Исихии Иерусалимского, ну и некоторые другие, или, например, Григорий Палама. Вот представители этого направления, они прямо прописывали, как нужно достичь откровения, как читать Иисусову молитву, значит, проговаривать: «Господи, помилуй меня грешного», и многократно прочитывать через дисциплину дыхания. Это самая настоящая дыхательная тактика медитации, вот очень похожая на практику чтения Ом, например, на практику чтения Ома в индуизме, в буддизме. Значит, очень похожие на молитвенные какие-то экстатические тактики в исламе. А, например, различные танцы, вращения дервишей или современные ритуальные танцы шиитов, сохранившиеся в Чечне. Значит, они до сих пор помогают
попытаться присоединиться к этому самому. Вот. Даже в Ветхом Завете, в повествовании о пророке Ильи, говорится, как он молился, сидя на низенькой скамеечке, эту тактику потом монахи зикасты, чтобы легкие были пережаты, чтобы дыхания не хватало, и через это в мозгу из-за кислородной нехватки происходит определенный выброс каких-то веществ, и человек испытывает определенное блаженство. Кроме того, в состоянии этого блаженства он может понять то, что ничего он не понимал раньше. Он мгновенно схватывает весь мир. Например, Сальвадор Дали придумал такой метод секундная сиеста. Он после обеда, жарко был там в его краях, он засыпал, значит, в кресле, а возле своей левой руки он ставил перевернутый тазик на землю, а в руке держал металлические часы. И когда он засыпал, у него рука расслаблялась, часы падали, пумс, он сразу же просыпался. Это моменты самого потрясающего творчества для него были, когда он схватывал те вещи, которые схватить не мог. Но внутри религии всегда предосудительное отношение к таким тактикам. Их никто никогда не рекомендует или прямо запрещает. И иногда целое направление, которое к этим тактикам стремилось, объявляется еретическим, как, например, в исламе это движение суфизма, который практиковал вот именно этот экстаз, во время которого дервиши видели то, что им казалось Богом, и могли там закричать какие-нибудь вещи богохульные, например, я есть Бог. Вот, и человека, конечно, убивали за это. Поэтому к суфизму очень настороженные отношения. Равно как и, допустим, к учению Григория Паламы в православном церкви, о котором говорят, кивают головами, но до сих пор толком не переведено и популярно не изложено ни для кого. Вот. Ну а и стихи Иерусалимские или другие конкретные, например, наставления отцов-пустынников по творению Иисусовой молитвы. Но если где-то и распространено, то, как правило, это в старообрядческой среде, и то потому, что старообрядцы зачастую это вытащили просто сами, штудируя древние книги. А в официальной церкви не. Ибо зачем тогда батюшки будут нужны, если сейчас каждый сам себе станет батюшкой? А что начнется тогда? Вот, поэтому, значит, особенное отношение, конечно же, у всех верующих к тем веществам, которые влияют на человеческую психику как альтернатива религии. И поэтому наибольшей критикой подвергаются, например, различные тактики, связанные с галлюциногенами. Вот об этом, кажется, Сэм Харрис в своей книге «Конец веры» подробно писал, о том, что конец религии– это начало эры психоделиков, когда люди смогут сами увидеть и ощутить то, на чем паразитировали и какую тему эксплуатировали религиозники столько тысяч лет. Поэтому к алкоголю, к наркотикам наиболее критичное отношение. То есть, если человеку будет хватать наркотика для того, чтобы залечить свою душевную рану, так он в церковь не пойдет, свечку не купит, и батюшке джип не подарит. Вот, так что к этой теме наиболее осудительное отношение вообще. На мой взгляд, говоря о генезе религии именно, вот о том переходе психическом, не о рассуждении вообще абстрактные и далекие от жизни, а вот почему получилось так, что люди стали представлять духовный мир. Вот. Почему боги появились? Ну, страх испытали. Ну, молодец, Фейербах. Ну, конечно, просветил нас дальше. Ну, ты нам объяснишь, Фейербах, как не бояться? Ты нам объяснишь, Фейербах, как страх использовать, чтобы в религию не впасть? Ну, просто объяснил данность. Вот, понимаешь, есть закон гравитации. Все, молодец. Честь и хвала. А почему люди отдают свою жизнь попам? Почему люди отдают свою жизнь, свою волю, своих детей, свои судьбы, целые нации в руки совершенно левых каких-то людей, которые сами не верят зачастую в то, что проповедуют? Вот определение классической веры очень близко к тому, которое использую я. Я обычно даю определение такой: убежденность, не требующая доказательств. Есть доказательства — молодец, если не мешает болтать и привлекать к себе людей. Например, интеллектуалов можешь привлечь благодаря доказательствам, которые уже в принципе одной ногой у тебя в твоей мечети или храме. Значит, но обычно это вот то, что мы убеждены в том, на что мы надеемся только. Мы не можем этого увидеть, но мы уже мысленно там. То есть все, мир фантазии включился. Я уже, в общем-то, в Нарнии. Значит, это определение, значит, зачастую, например, кажется, Филарет Московский издал катехиз свой, сумасшедший для семинарий, в
котором с помощью его перевода Священного Писания были жуткие слова вещей обличения невидимых, какие-то вот такие страшные слова. Речь идет именно о том, что я вижу то, что не вижу. То есть двойственное сознание. Как сказал Гомер Симпсон, верит всегда в то, чего нет, потому что то, что есть, его и так видно. Ну и так можно узнать, прямо или с помощью прибора. Вот. Ну а о том, как религия превращается из моего собственного какого-то якобы озарения, когда я понимаю, что я никто из меня никак, и я должен за что-то схватиться, за какую-то соломинку, чтобы выплыть, чтобы меня вытащили, а не достигать того момента, когда легкие окончательно захлопнутся, заполнятся водой, и тогда раскроются жабры, и я превращусь в ихтиандра. Вот, я стану новым качеством человека. Нет, вот именно религия возникает в тот момент, когда, как в моей метафоре с оргазмом, когда не перешли на другой уровень, но напряжение максимальное осталось. Это замечательная цитата из первого соборного послания апостола Иоанна Богослова, говоря о теме откровения. Мы видели, честь слова даем, а вы не видели и не увидите. Вот, и никогда не увидите. И мы постараемся сделать так, чтобы вы ни за что не увидели, но мы верили, слово даем. Поэтому вы за нами просто идите, эй, птичка, летим за мной, там столько много вкусного, вот столько, но зато вот так. Вот. На этом религия и строится, потому что одни, как слово сказал Гребенщиков, одни верят, а другие смотрят из ложи, ну, в театре, на тех, кто верит. Одни играют какую-то роль перед самими собой, возможно, актеры, вошедшие в роль, значит, так что аж посидели, играя стариков, а другие смотрят на них из ложи, аплодируют, ну, деньги дают, платят за спектакль, вот, приглашают на попойки с актрисками. Вот, значит, так что вот как вера запускается. Всегда идут за теми, кто говорит, честное слово, я видел, честное слово, ко мне явился архангел, честное слово, Джозеф Смит говорит, ко мне явился ангел Мароний, дал мне золотые таблички, я читать их не мог, поскольку грамоте не обучен, он дал мне золотые очки, я надел, опаньки прочитал, но кое-что не понял, он мне дал шляпу-цилиндр и два камня, Урим и Тумим, я их в шляпу бросал, голову засовывал, а когда вытаскивал, я понимал все скрытые смыслы. Вот, например, для православного сейчас улыбнется православным, сколько сказал жуткие, совершенно кошмарные вещи. Но будьте уверены, когда православный читает там жития святых, там древний Патерик, например, если мормон будет читать, он будет точно так же угорать от тех вещей, которые там описаны, когда монахи там били палками друг друга и утверждали, что палка это жезл Божий, как это просветляло. Просветляющая палка, да. Особенно если она резиновая и в руках космонавта. Так что вот так это все и идет. В исламе тоже, там с откровением вообще особенно большое недоверие. Там все строится на культе одного человека, который сказал, и за ним пошли. То же самое с буддизмом. Вот если Будда и был изначальный Шакьямуни, то он тоже заявил о том, что в своем просветлении под деревом Бодхи. Вот. Ну а в индуизме, наверное, там вот наиболее прописано. То есть все практически школы индуизма, они все отсчитываются от того какого-то первоначального основателя, который чего-то там почувствовал. Но с индуизмом там сложнее, потому что там в очень большом распространении различные вещества, которые в принципе могут любому желающему стать самому себе гуру. Так что вот, а в христианстве там вопрос достаточно более строгий. То есть, к примеру говоря, как началась реформация протестантская, отсекли промежуточных учителей. Отсекли церковь, отсекли попов католических, отсекли многократные инстанции, ритуалы, обряды, предметы и прочее. Оставили только самых первых учителей, которые сказали. То есть, когда Папа Римский говорит, я знаю, честное слово, пошли за мной. Когда говорит, например, исторический или неисторический Иисус Христос словами, например, апостола Луки в Евангелии, Мартин Лютер говорит, угу, и вот за этим я иду, это мне и нужно. Был ли Христос, был ли там вообще апостол Лука, был ли он адекватен, было ли действительно то, о чем он написал, это все вопросы веры. Дальше больше, поскольку человеку свойственно планомерность, расчетливость, систематизация всего, то возникает вероучение систематическое, которое прописано в каких-то книгах. Есть самые священные книги, есть чуть менее священные, есть авторитетные, значит, толкования, как, например, в индуизме есть Веды, есть Упанишады.
Вот, например, в священное писание, допустим, даже в христианстве, вот, есть, например, Ветхий Завет, который был подспорьем к Новому Завету. Новый Завет это the best, самое главное. В Новом Завете что главнее? Евангелие, потому что они о самом Христе говорят. Чуть вторично это апостольские послания. Вот, ну, Апокалипсис он уже там, он даже на церковные зачала не разделен, поскольку в церкви его не принято в повседневности читать. Вот, к примеру говоря, в протестантизме это только соло скриптура, только Библия, но к этой Библии прибавляют толкования. Протестантизм делится либо толкование Мартина Лютера, лютеране, либо толкование, например, Жана Кальвина, методисты, вот, либо это толкование, например, Уиклифа, англикане. Вот, значит, так что вот таким вот образом также формируется. Или, например, в исламе четко вот есть Коран, есть сур. Вот, то есть конкретная книга, есть комментарии к ним. Есть те люди, которые писали определенные авторитетные послания. Например, отцы и учители церкви в православии, которые сформировали священное предание, которое говорит нам, что есть что. И не только каноничным является значит, сам текст, сам смысл, но даже сама книга является священной. То есть по учению, например, мусульман не только текст Корана, но и сама книга Корана также является элементом присутствия Бога здесь в материальном мире. Логика здесь не всегда важна, они могут противоречить друг другу, они могут, например, Евангелие в ряде моментов описывает полностью разные ситуации. В какое время там Христос вошел в Иерусалим, значит, как осуществилась там казнь, как осуществилась распятие, вот вообще там 4 разных версии, как он воскрес, и кто при этом присутствовал и что видел, вообще совершенно разные рассказы. Потом в дело включается апостол Павел, фактически создатель христианства, который создает свое бесконечное количество посланий, вот, которые совершенно по-другому вообще все это дело переосмысливают. Началось все опять же с откровения, когда апостола Павла пробрало, когда он шел там в Антиохию, как описано в книге Деяний святых апостолов, христиан, значит, наказывать. И тут Бог ему явился опаньки, и все пошло по-другому. Бывший гонитель превратился в проповедника. И к 325 году почти 200 ходило различных и подлинных, и поддельных текстов, и Евангелий, и посланий, и апостолов, и апостольских мужей, и учеников, и шарлатанов различных, и просто очковтирателей разных. И на Первом Вселенском соборе только решили, что есть Библия, сколько книг в нее включаем, как мы их называем, какие не включаем, какие вообще сжигаем и прочее. Вот. Так что все это было политическим жестом, а не жестом выверения каких-то смыслов. Это здесь не важно, логика здесь не важна. Важно совершенно другое, чтобы торгло, чтобы мотивировало, чтобы человек действительно был убежден, что тот мир есть первое, что он воздействует на меня, второе, и что я должен жить ради того мира, третье. Вот. И ради этой мотивации человек пойдет на все, на что угодно, потому что это указание ему пути. В жутком ужасе, кошмаре, варварстве, грязи люди жили и терпели. Собственно говоря, почему сегодня религиозное возрождение нашего времени – это наиболее бедные и отсталые регионы, которые видят другие, более развитые и завидуют им. Православная Россия, это католическая Латинская Америка, это наполовину католическая, наполовину мусульманская Африка, это арабский мир, конечно же, и мусульманский, когда люди привыкли тысячелетиями жить в ужасных условиях, теша себя надежда, что когда-то это все прекратится и на том свете и так далее. А тут еще прямые рецепты стали этого давать, про семьи с детства и так далее. Например, самолетик запустить куда нужно, или с помощью дрона какую-нибудь бомбу дотащить, вот, или просто, значит, какими-нибудь более простыми, например, убить какого-нибудь несчастного иммигранта, который приехал сюда делать дороги, убить его во имя там, торжества православия или смерть, как экстремисты православные говорят. Так что, значит, вот те, кто близки к смерти, вот, они боятся. Для них это вероучение является всем. Те, кто проблему смерти посредством науки, посредством развития разума или просто внутренней гармонии саморазвития перестали бояться, они являются такими более либеральными еретиками, могут там критиковать вероучение, сомневаться, сплавлять вместе вероучения. Но участь их это участь Яна Гуса, это участь Джордана Бруно, вот. Это участь Андрея Кураева, так что все те люди, которые отходят от прямого текста и устоявшейся тактики его осуществления.
Святыни. Очень важный момент. Опять же, зримое изображение. То есть человек еще с древности, еще с палеолита рисовал. Он всегда изображал. Большинство людей визуалы, если вообще делятся люди на эти категории. Вот, поэтому ему свойственно запечатлевать образ. И когда он сомневается в этом образе, он чуть тускнеет, человеку нужно зримое. Человек в древности рисовал, как он бежит за быком по полю, сидя в пещере ночью. А значит, сегодня тоже необходимы зримые какие-то святыни. Чудо схождения благодатного огня в Кувукле, в Иерусалимском храме, на гробе Господнем. Или, например, золотой камень, внутри которого волос Будды присутствует, поэтому он не падает в Мьянме. Стена плача — это все, что осталось от великого Соломона. Или Кааба в исламе. Вот, и множество других святых предметов, святых храмов, святых мощей, святых икон, святых сосудов и прочего. Они именно отражают материализм всех верующих. И когда какие-то внутри религии движения начинают возмущаться против этого материализма, пытаясь реанимировать изначальный спиритуализм, вот тогда начинаются проблемы. Вот к каким проблемам привело протестантизма. Привело к одной из самых длительных и кровавых войн в истории Европы, появлением протестантизма, Варфоломеевская ночь и так далее, переселение, значит, из Европы в Англию, а потом заселение Америки и прочее. Или, например, ваххабизм, аналогичный процесс, что сегодня делает с исламом, когда и мусульманские кладбища и святыни разоряют, и ИГИЛ запрещенный практиковать пытается. Вот и именно вот этот именно подход. Живем без каких-то святынь, только Аллах и мы. Но как правило, все это заканчивается либо плачевно, либо в свою очередь обрастает своими собственными святынями, как это было и в раннем исламе, который тоже с того же самого начинал, с чего сегодняшние ваххабиты, и как это было в протестантизме. Конечно, протестанты не лобызают мощи Мартина Лютера, но и у них есть определенные ритуалы, но и у них есть определенные места важные, значимые, у них есть определенные, самое главное, авторитеты. И вот, говоря об авторитетах, конечно же, те люди, которые связывают. Вот, тоже один из важных компонентов. Те люди, перед которыми я преклоняюсь, обратите внимание на картину, которая находится над головой поза бывшего папы римского, поза бывшего, да, папы римского Иоанна Павла II. Опять же, речь идет о поклоне каком-то. Экуменическое собрание, представители разных религий, без них люди не обходятся. Опять же, повторюсь, даже те религии, которые с бунта против попов начались, все к своим попам приходят. В протестантизме это наиболее знающие священное писание, руководители, значит, богослужения, пасторы, которых называют reverend, и ваше преподобие, отец какой-то, они носят воротнички, как священники, хотя, по сути дела, любой православный скажет, это просто обыкновенный мужик, потому что он ритуал посвящения не испытывал. Но он сдал экзамен в своей семинарии и доказал по-своему, прошел свой ритуал, доказал, что он Библию знает, поэтому богослужение вести может, даже если он женщина, даже если она гей. Вот, и так далее. Вот, так что везде и всегда есть такие люди. Ислам начал с бунта против жрецов, против священников, раввинов, которые все заполонили. И тоже свое собственное духовенство есть, которое также указывает, что такое хорошо и что такое плохо. Указывает по-разному. Когда-то людям нужна была зримая фигура, перед которой преклонялись. Ужас, что творилось в средневековье. Но люди были рады, было перед кем преклониться. Папа Урбан благословляет крестоносцев на крестовый поход. И перед ним преклоняются. Они говорят, злой, злодей, диктатор, страшный. Но люди видели тогда того, перед кем преклонишься, и он тебя потащит в рай. Сегодня другой пример, вот на картинке известные православные американские священники, вообще улыбастое православие. Сегодня другие механизмы используются, другие способы. Суть та же самая. Те же самые яйца куриные, только вид сбоку. Какие бы способы ни использовались, либо тебе белозубо улыбаются, либо заигрывают с тобой, либо тебя стращают, пугают, либо тебя силком просто за волос схватили и тащат куда-то, либо пытаются каким-то образом через юмор там или через иные механизмы тебя обратить. Самое главное — это взять тебя за шкирятник и притащить в свою церковь, мечеть, синагогу и так далее.
Вот. И всегда приходит одно и то же. Духовенство всегда является главным элементом любой религии. И самое главное, что политики всегда заинтересованы в развитии духовенства. Это их связь с народом. По мере повышения рейтинга любой диктатуры, любой диктатор в какой-то момент отрывается от среды, которая его поразила. Ну, в «Осени патриарха» Габриэля Гарсия Маркеса это подробно расписано. Механизмы все психологические. И для того, чтобы власть сохранить свою, ему нужны силы, которые связывают его с массами народными. И этой силой всегда являются те, которые, во-первых, приучают людей верить в загробный мир, с двойственностью сознания, для того, чтобы люди не смущались на тему того, что они живут в грязи и мерзости, а диктатор строит себе по дворцу в каждом Геленджике. Вот. Для этого, собственно говоря, и создаются определенные вот эта вот каста людей, которая замкнутая достаточно, она всегда замыкается, которая, как правило, всегда политкорректна. Если она не политкорректна, то либо она вымирает, это религия с этими священниками, либо она, как в Болгарии, например, создает свою собственную церковь со своим собственным государем, и всю ситуация возвращается заново. Но всегда духовенство обслуживает интересы власть имущих. Никогда во всей основной своей массе не идет против. Бывают, конечно, митрополиты Филиппы Колычевы, бывают, конечно, свои какие-нибудь определенные шейхи, которые диктаторам там противостояли, каким-нибудь падишахам, но всегда все для одного. Вот мне нравится символичное изображение возле памятника модному празднику Петру и Февронии, новому празднику молодожены, и между ними встал епископ. Насколько символично, посмотрите. Он людей, которых он соединил, повенчал, которых он соединил вместе, за руку взял и Петрохилию обмотал, вот, для того, чтобы они были всегда вместе. И на фотографии он не сбоку, не позади их встал, а встал между ними. Насколько это все символично. Настолько же символично, насколько и фотография со священником, который одновременно проповедует «не убий», вот говоря об уровнях идеологии, об этом чуть позже скажу, значит, те, кто создан и получает зарплату за убийство, дает целовать крест. Ну и прочее. Ритуалы. Вот именно те самые действия определенные, которые приобщают людей к святыне, которые делают их общниками, делают святыню их принадлежностью или делают их принадлежностью святыни, то есть помогают им это ощутить. Как правило, ритуалы связаны с какими-то чувствами, которые должны они вызывать у людей. Для этого подготовка, многодневные посты, там, или какие-нибудь самоистязания вот, существуют. Либо более спокойные, более такие интеллектуальные, например. Но все равно, так или иначе, люди радуются. Священник идет, святой водой заливает их крещение, на полу грязи по колено, а все радуются, когда там кадилом по морде, этим крапилом по морде шваркнут. Ну, собственно говоря, я не думаю, что так же скорбили в ужасе, как в фильме Мела Гибсона, когда сердце из груди вырывали, вот, чтобы на завтра солнышко взошло. Так что ритуалы здесь всегда производятся, они бывают вычурные, всегда, конечно же, они дикие со стороны одного в сторону других. Поскольку ритуал всегда отражает какую-то определенную национальную особенность выражения своих собственных национальных страхов. Итак, этика. Вот, на мой взгляд, это главный момент. Первый пункт. Первый пункт. Не всегда этика равна мировоззрению и равна вероучению. То есть, мировоззрение верующего почти никогда не бывает полностью, стопроцентно отражением его вероучения, его религии. А этика, его определенные представления о добре и зле, и говоря в бытовом смысле этика, как его поступки, касающиеся представления о добре и зле, далеко не всегда соответствует его мировоззрению, а мировоззрение вероучению. Вот это разорванное сознание, она к тому и ведет, что священник после проповеди о том, как нужно быть хорошими, о том, почему прекрасно, что небо вверху, а земля внизу, после этого он идет домой и избивает свою жену до полусмерти. Вот. Или проповедовать не пить, а потом напивается, или читает канон Андрея Крицкого во время Великого Поста, на коленях стоит и восторженную проповедь говорит, а потом после выхода из храма нюхает кокаинчику и несется на спортивной машине и насмерть сбивает несчастных таджиков, которые ремонтируют дорогу несколько штук подряд. Вот. Так что эти вещи вполне могут быть не согласованы. Когда
например, мусульмане утверждают, что их религия, она, почему мы говорим, что ислам ответственен за терроризм, вот. Но тем не менее большинство-то террористов являются мусульманами, и действительно джихад описан как способ достижения благосклонности Аллаха. Хотя, конечно, есть великий джихад, когда ты над самим собой работаешь, но ведь проще же, убить иноверца. Так что вот, этика разноуровневая в любой религии. Неверно думать, что этика это только правила такие константные, постоянные. Они всегда есть, и всегда эти правила константные и постоянные, но их не все соблюдают. На втором сверху уровне обозначены вот те самые законники, фарисеи, которые правила соблюдают. Ниже наиболее обширный уровень, те, которые соблюдают правила, но не полностью. Которые в церковь ходят, ну и с чужой женой могут там прилечь на ложе. Которые в церковь ходят, но могут и откат продать, будучи чиновниками кому-нибудь. Которые в мечеть ходят, но при этом и водочки там не грех злоупотребить с друзьями в баньке. Вот, так что, значит, так что речь идет о людях, которые частично, фрагментарно усваивают религию. Вот, между вторым и третьим сверху блоками всегда существует очень тонкая нервическая линия. Сегодняшнее состояние Русской Православной Церкви это вот как раз очень серьезная борьба между этими двумя блоками, потому что блок второй, самый правильный, это те, кто церковь тащит любую религию. На их плечах все стоит. Но если на них все замкнется, ну, элементарно, бабосов больше не будет. Прекратится приток свежих людей снаружи, вот, во-первых. Во-вторых, эти самые правильные начнут смотреть наверх на руководство и критиковать руководство, а потом они все перессорятся. История протестантов, самых правильных, история старобрядцев, самых правильных. Вот. Поэтому нельзя, чтобы церковь замыкалась на уровне самых правильных. Нужно, чтобы нижняя грань была рыхлая, чтобы, значит, чтобы священник на исповеди, спрашивая женщину и мужчину, и что вы, значит, блудили ли вы? И мужчина говорит, блудил, да, ой, блуду, греху блудному повинен был. Священник говорит, ай-яй-яй, вот тебе бетемья, но по церковному канону он его не изгоняет из церкви. Он ему дает какое-то время, а значит и люди, например, живущие в гражданском браке, невенчанные, значит, как муж и жена церковные, подходят к чаше со святым причастием. Вот, так что есть компромисс. Если наоборот расширить нижнюю грань и назвать, например, православными вообще всех, кто, значит, в церковь зашел, проходя мимо погреться, вот, то тогда, соответственно, и вообще все разрушится, потому что не будет правильных, будет полная анархия, хаос, как, например, в 2000-е годы. Но в 2010-е годы была ставка на самых правильных. Был новый устав общины, различные катехизаторы в православной церкви появились, миссионерские программы были очень сложные, значит, осуществлялись для того, чтобы максимально вот закалить это внутреннее стадо и прикрыть нижнюю границу, но не полностью. Сейчас она снова раскрывается, потому что если будут только самые правильные, то постепенно поток денег закончится, поток людей закончится и начнется внутренний системный кризис. Энтропия элементарная начнется, если будут перекрыты границы снизу. Вот, значит, так что по опросам Левада-центра, кажется, 2010 или 2011 года 13% населения России являются православными. Речь идет не о том, кто назвал себя православными, такими называют себя 67%. Вот, значит, так что называют себя. А речь идет о тех, кто чаще, чем раз в год посещал православное богослужение. 13% населения России. Вот, значит, говоря о самых правильных, православный крестьянин должен быть на службе каждую субботу вечер и воскресенье. И регулярно исповедоваться и причащаться. Но если такие правила на всех Филиппов Киркоровых, вот, на всех чиновников обрушат, то они просто уйдут, и икону уберут из кабинетов, и батюшек не будут принимать. Вот, и не будут на основе их представлений законы об оскорблении верующих и прочее. Так что, ну, святые это отдельный разговор, которых всегда мало, как правило, всегда были люди гонимые. Это те, на кого показывают пальцем, которыми всегда недовольны. Как правило, их всегда, почти всех всегда гнали Сергий Радонежский, Серафим Саровский, например, Иов Почаевский, вот, значит, даже Иоанн Кронштадтский, уже на что, это те, которых не уважали самые близкие им люди. Там Иоанна Кронштадтского жена гоняла, вот, до себя не допускала. Хотя грамма красиво это все по-другому.
Так что святые это те, кто прошли свою собственную инициацию внутри своей собственной религиозной системы. Как правило, у них были большие проблемы, это те, которые нужны для того, чтобы их рисовать на иконах и на них показывать пальцем. Внешне это отдельный блок. Это отдельная сторона вероучения, которая создана для миссионерской доктрины. Это вся, например, улыбастое христианство современное, как в фильме «Догма». Это современный буддизм с человеческим лицом. Это различные там религиозные учения индуистские, которые были популярны. Там и Кришнамурти, и Вивекананда, и прочее. Там Аурабинда, которые были популярны в Европе, там, для того, чтобы битлы их исповедовали, для того, чтобы привлекать других людей извне. Вот, битлы этим поигрались, один только Харрисон серьезно этим делом занялся. Ну что же, все лучше, чем ничего. Так что вот. Говоря об этике религиозной, вот это основная иллюстрация того, что мир во власти какой-то внешней страшной силы. Я такой весь маленький, самая страшная та сила, которая меня приводит в страх, она и может меня уничтожить. Поэтому нужна какая-то контрсила, которая меня здесь спасет, которая поможет мне выжить, которая вот тот самый страх из меня изгонит. Так и появляется религия. Вот, поэтому, значит, несмотря на заявление о любви, о добре, о том, что ислам это, понимаешь, самый мирный из всех мирных религий. Даже буддисты, вон, какие жуткие у них столкновения и в Таиланде, и, например, в других там странах, там, в Мьянме с другими религиозными общинами. Например, настоящие войны, которые буддисты ведут с мусульманами. Так что это не мешает быть им мирным, когда разговор заходит о том, что люди превращаются в носителей зла. Они агенты преисподней. Их надо убить, потому что убивая их, убиваешь не человека, а дьявола, шайтана и так далее. Этическая система, ее носители, они вполне могут ей не соответствовать, они вполне могут быть какими угодно, по большому счету. Главное, чтобы системочка была. Не то, что там попы какие-то плохие, там все говорят, ай-яй-яй, попы на джипа, ай-яй-яй, они там все в золоте. И что от этого, поток людей, что ли, в храмы? Ну, у тебя там какое-то новообразование где-нибудь выпучится на теле, куда ты пойдешь? Ты, чтобы, значит, начнешь успокаивать свою жизнь, медитациями заниматься, чтобы встретить смерть радостно. Нет, когда медицина тебе скажет, что она бессильна, ты побежишь в церковь ставить свечку. Поэтому тебе нужно все равно определенно, прибежав туда, тебе нужно будет что-то, чтобы почувствовать, что действительно Бог заключил с тобой контракт. Тебе нужно делать определенные действия, которые будут с точки зрения той системы, которая тебя прикрывает, правильными. Действия по отношению к себе, к своим близким, к дальним и так далее. Поэтому не так уж и важно, какой на самом деле по своим внутренним моральным качествам тот, кто тебя туда завел. Вот. Самое главное, чтобы он заводил и чтобы эта фигура здесь была действительно. Разные религии, разную этику имеют. По-разному она проявляется, но есть в ней определенные общие черты, о которых как раз я хочу обратить внимание. Ну, во-первых, начнем с различных черт. Говорят, сказать, о тренде, то есть с чем ассоциируется, например, там, например, иудаизм, тем, что он там, иудеи в ужасе побежит от, например, свинины. Вот. С чем ассоциируется христианство, что сделали одно из названий психофизиологической реакции там, своим там, брендом просто любой и прочее. Вот, значит, то есть такая общая черта, но что же здесь разного? Дело в том, что, говоря об отношении с верующими людьми, мы должны всегда помнить, что если мы не принадлежим к их религии, они считают нас вот именно теми самыми дьяволами. Значит, возможно, мы для них будем потенциальными братьями и сестрами. Но только если мы сами будем выражать возможность этого. А если мы изначально заявим, что мы вот с теми, с гей-ропой, вот, с этими с атеистами, сатанистами, то мы для них и будем дьяволами. Более того, даже внутри каждой религии есть свои собственные терки, внутри религии тоже можно стать внутренним оппозиционером. Так что если ты будешь изображать религиозность, вполне возможно, что тебе этого просто-напросто не хватит. Вот, в старообрядческой церкви одни сплошные расколы, можно быть старообрядцем, тебя спрашивают, ты поддержишь митрополита Корнилия или ты против митрополита Корнилия? В Русской Православной Церкви Московской Патриархии тебя спросят, что там с Кураевым, ты за Кураева или против? Так что никогда не будет единства, как здесь не старайся, на всех чох не наздравкаешься.
Так что, значит, когда верующий рядом с тобой, чего он от тебя хочет, чего от него нужно ждать. Это известная картинка анархистов XIX века, еще говорящая о том, как капитализм вообще работает, для кого он нужен, кого он обслуживает и кто стоит. Обратите внимание, как раз то, что я говорил. Хотя картинка сделана французскими прудонистами, здесь нарисованы православные священники, католический примас какой-то и протестантский проповедник. Для того, чтобы определенные лица могли на этом самом верху быть. И всегда, всегда под ними находится армия, что мы сегодня и видим. Как в Средневековье за вопрос о том, есть Бог или нет, или может быть там Троица, не совсем Троица, или, например, еще что-нибудь там более страшное, например, Иисус Христос был не Бога-человек, а просто человек. Все, с тобой, тебя ждала беседа, не профилактическая беседа с батюшкой, а более профилактически работа с инквизитором. Так и сегодня, если ты сомневаешься в чем-то, с тобой не будет говорить священник. Тебя по статье об оскорблении особых каких-то уникальных чувств верующего человека просто упекут куда-то. Сегодня, если ты будешь на основании современной генетической психофизиологии утверждать о том, что гомосексуал не отличается от гетеросексуала ничем, тебя привлекут по статье из КоАПа, которые тоже появились там на основании там, криков, рыданий, истерик, или просто тихой подковерной работе Поклонской, Яровой, там, Милонова и прочих лиц. То есть обязательно политические и административные лица, они и обеспечивают вот эту силу. Поэтому, если ты против религии, с тобой религия бороться не будет. С тобой будет бороться человек в камуфляже с резиновой дубинкой. С тобой будет бороться тюрьма. С тобой будет бороться закон, который так тебя зажмет, что ты устроиться на работу нормальную не сможешь. Погрязнешь в долгах, в проблемах с коллекторами и просто руки на себя накинешь или героически умрешь от инфаркта в 40 лет. Вот, значит, это фото, оно в сети фигурирует под названием «Идеальная семья». На ней выпускник семинарии, причем мой знакомый священник молодой, со своей женой, которая работает в прокуратуре. Вот это, наверное, идеальная характеристика того, что собой представляет религия вообще. И опять же повторюсь, что это применимо не к церкви именно православной, там православной церкви Московского патриархата, православной церкви там десятка-два наберется, наверное, и все они, разумеется, каждый приход себя считает самым истинным. А речь идет о том, что они всегда тесно сотрудничают, поэтому добиться ситуации, когда, например, православные будут озабочены своим внутренним духовным состоянием, а они тебя погодить властями, в принципе нельзя. Это по теории невозможно. Всегда есть вероятность того, что ты разозлишь его настолько, что он там с криком «Православие или смерть» или «Аллах Акбар» просто прикончит тебя. Вот. Возможно, потом он прикончит себя. Возможно, он себя не прикончит, это не важно. Но есть всегда такая опасность. Потому что спор об искусстве или о сексуальных особенностях предпочтения, или о том, что считать истинным добром с религиозным человеком, всегда может в определенную сферу перейти. И всегда могут найтись какие-нибудь ваххабиты, игиловцы или хоругвеносцы, которые, начиная с разрывания твоей картинки или с оскорбления тебя, или, да, я даже сейчас не говорю про какое-то административное давление, могут прямо дойти до мечтаемой ими, потому что начинается все с чего? С патологического страха. И люди боятся. Кто все эти опричники? Кто все эти изуверы? Это просто люди, погрязшие в своих психотравмах, которые вроде как и припрятались за какого-то метафизическую выдуманную ими фигурку, но все равно их позор-то оттуда проглядывает. И всегда есть возможность какого-то стадного, страшного явления, когда тебя разорвут там на части, там какие-нибудь казаки или какие-нибудь там сторонники чистоты в твоей религии, просто потому что ты не соответствуешь каким-то правилам. Не в той одежде показался, не в тот цвет покрашены твои волосы, не такое высказывание ты позволил себе на публике. И вполне реально, значит, не просто там глава республики, целого региона может призвать кого-то взять на себя грех и убить тебя, и за это отсидеть в тюрьме, как, например, об этом говорил Рамзан Кадыров, поскольку ты оскорбил ислам. Или похвалить того чувака, отморозка, который отрезал голову школьному учителю за оскорбление. Вот. Ну и просто толпа тебя действительно может растерзать.
потому что толпа это всегда самое главное прикрытие моего одинокого, скукоженного, недоразвитого я. Всегда легко прятаться за другие. Поэтому религиозная истерия всегда принимает мгновенно коллективные рамки. И очень быстро разные люди по взглядам, и совершенно разные люди по взглядам, по мнениям, предпочтениям во имя священной войны, во имя избиения неверных или какой-нибудь охоты на ведьм вместе смыкаются и разрывают тебя на кусочек. Просто потому что ты являешься тем, от чего они ушли. Что-то в тебе развилось настолько, что ты можешь сказать стаду «м-м», что ты можешь высказать свое свободное мнение. Ты эволюционировал настолько, что оно у тебя есть, что ты осознал себя как личность. Ты можешь с общественными условностями бороться, критикуя их, а этого в принципе и достаточно. Ты можешь какой-то всеобщий здравый смысл в себя не пускать, потому что ты в нем не видишь здравого. То есть ты то самое напряжение развития личности, через которое не смогли пройти будущие верующие, ты смог пройти и научился быть в ладах с самим собой в той или иной степени, а они не смогли. Поэтому те, кто не в ладах с самим собой, всегда в ладах с теми, кто вместе с ними впадает в истерику. И всегда все заканчивается одним и тем же. Если ты чем-то недоволен, ты просто высказываешь протест. Если верующий чем-то недоволен, то ты для него становишься уже не человеком, а каким-то унтерменшем, каким-то шайтаном, который просто не заслуживает быть с ним вместе на земле. Отдельный разговор, конечно, это вот те самые различия, ограничения, которые религия вносит в обязательном порядке, межвозрастные, старики и дети. Почитай старших, хотя старший может отличаться от меня просто количеством жира или количеством просмотренных сериалов, но почитай старшего. Вот мужчина и женщина, бабья доля такая-то, поэтому значит бьет, значит любит. Поэтому если мужчина там из женщины веревки вьет, это не преступление, это домашние семейные разбирательства, пусть в семье это решают все самостоятельно. Женщине женское, мужчине мужское. Вот все вот эти моменты, на которых империи строились, политики получали благодаря тому, что женщины занимаются женским, они рожали как женщины детей, пушечное мясо, налогоплательщиков, поэтому и нужно сохранить эти роли, хотя общество давно уже перешло к другим моделям. И наиболее прогрессивная часть одновременно с понижением влияния религии утверждает новые социальные формы, например, неполные семьи, например, семьи однополые, например, значит, ну и прочие такие моменты. То есть человек становится самостоятельным. А если он самостоятельный, он же не будет рабом. Он и детей не нарожает, и не побежит выполнять то, что я говорю. И в армию другого, чужого, неприятного мне олигарха, который претендует на те же деньги, на которые я, он не будет стрелять, он бросит оружие и скажет: все люди братья. Нет, это не дело. Это обязательно разделение, это установление границ, вытаскивание каких-то древних, ветхих, ретроградных разграничений между людьми для того, чтобы утвердить их принципиальное. Не просто разницу, разумеется, люди разные, мужчины и женщины, они на уровне генетически, хромосомном различаются, а именно разницу социальную. Поэтому где есть религия, никогда не будет социального прогресса. Он всегда будет запаздывать, он всегда будет через какие-то проблемы продираться, потому что она претендует на совершенно другое, она строится вот на вот этой самой неперейденности барьера. И эта самая неперейденность барьера всегда будет в твоей жизнь включать кого-то другого. В твоей жизни всегда будет не просто ты и твой собственный ум, а обязательно будут какие-то внешние авторитеты, которые будут приходить тебе и грозить, журить тебя пальчиком, указывая, где правильно, где неправильно, добиваясь того, чтобы ты проявил своими поступками, именно поступками, а не словами, определенную лояльность властям. И к чему все это приводит в перспективе? Ну, последствия могут быть весьма безрадостные. В тем, что, ну, те, кто думают своей головой, просто не то, что, думаю, банально будет, скажу, что все думающие разъехались, хотя из России в среднем каждый год уезжает 215 тысяч человек, что Навальный только что сказал в своей речи, это официальная статистика на ПМЖ. Не считая тех, кто там годами чалился в всяких Таиландах и по туристическим визам, десятилетиями.
а только те, кто серьезно уехал полностью. То есть уезжают-то не сантехники и не дворники Васи, а уезжают наиболее развитые люди, которые думают своей головой, натыкаются на препятствия и не могут его пройти. Поэтому их никто не выгоняет, они сами убегают, пока живы, пока кости целы, пока их заброшенный стаканчик не переломали им ребра. И то, что остается действительно только мрак и безысходность, когда единственное, чем можно хвастаться, это какими-нибудь сомнительными стадными успехами, каким-нибудь зверством, каким-нибудь безумием и какой-нибудь пустотой, вошедшей в привычку. Когда вот именно вот то самое фантастическое измерение, в которое бежали верующие, оно и остается только. А настоящее, то земное, по которому мы ходим ногами, распадается и разваливается. И остается только действительно, как подобно тому, как серьезно зависимый от тяжелых наркотиков наркоман просто разваливается на части. У него и кожные болезни, и внутренние органы отказывают, и воняет от него, и волосы выпадают, и ум у него толком не работает, и зрение ухудшается, и запах он не чует. Подобно этому и наша жизнь разваливается, если в ней преобладают те самые люди, которые живут фантастическим измерением. Вот, и остается только в итоге само фантастическое измерение. Но, как сказал Аристотель, святое место пусто не бывает, поэтому когда-нибудь все равно придут те, кто будут в реальности, вместо этой грязи будет у них действительно дорога, а вместо фантастики будет реальность. Вот. И очень бы не хотелось, конечно, чтобы наша социальная реальность превращалась в какой-то мрак и муку, в которой мы сидим, как в древности сидели в каких-то своих жутких домах, как сегодня мы сидим в своих кошмарных микрорайонах и думаем только о фантастических вещах. Спасибо деду за победу, вот, спасибо боженьке за то, что мы здесь живем, спасибо президенту за то, что нет войны и за пенсию. Вот, и смотреть только фантастические, глупые вещи, идиотские сериалы, примитивные картинки в Инстаграме, а за всем этим стоит абстрактная, совершенно чуждая вещь, какое-нибудь Царство Небесное, которое допускает нам быть расслабленными, не строить здесь мир правильный, чистый, лучший, допускает наш страх и нашу слабость. «Я никто», говорит внутренне самому себе верующий человек, «я не способен стать самостоятельным, сильным и перейти за границы своей личности. Мне нужно, чтобы мной управляли», говорит он. Поэтому отношение к религии, если мы говорим о развитии общества, если мы говорим о своей собственной индивидуальной гигиене, определенное. Вот Маркс его обозначил на экране. Здесь говорится, религия всегда ведет к иллюзорности, к этому самому раздвоенному сознанию. И даже элементарно, если я общаюсь с верующим человеком, я всегда должен понимать, что тот человек верующий, с которым я общаюсь, это не весь человек, а еще какая-то его часть. Вот, дай бог, если хотя бы половина или меньше в другом измерении. И оно подчиняется не нашей логике любви, дружбы, элементарной повседневной этике, взаимоотношений, супружеской верности и прочему, а какой-то совершенно другой морали, которая может сказать ему то, что противоположно здешней морали. И тогда, смотря по тому, сколько уже туда перетекло, в зависимости от испорченности человека, от его веры в себя, психотравм, от разросшихся каких-то фантазмов, которые его мучают и терзают. Но никогда перед тобой не будет весь человек целиком. Этому закончу я вот этим не очень красивым, но вполне себе корректным, хотя обращающим внимание на нашу физиологию высказыванием известного американского стендап-комика по поводу религии. Я не призываю к тому, что религиозников нужно каким-то образом репрессировать. Нет, я лишь говорю, что религия должна восприниматься как, я объясню, как двойственность сознания. Больше ничего не нужно. Когда ты воспринимаешь, что перед тобой человек, только часть которого ты видишь, работая с ним, нанимая его на работу, например, создавая с ним какие-то взаимоотношения, то ты видишь просто какую-то определенную частичку. Если ты всегда об этом будешь помнить, и отношение к религиозным людям будет такое же, которого, собственно говоря, они сами и хотят. Вместо чего этого? Многие врут, что без религии жить нельзя, что там святые, там деды и победы, там и святые преподобные великомученики и прочее. Есть другие совершенно люди, которые, не заглядывая в какие-то потусторонние дебри, пытались сделать мир лучше, чем он есть.
которые реально здешние земные жизни спасали, хотя, например, Пастер был верующим, и набожным, и таким пуританином по своим взглядам, вот, но они здешней нашей жизни помогали. Вот это действительно святые, к которым мы должны присматриваться, и какие-то те черты их личности, которые сделали их выдающимися, конечно, мы должны и к себе применять, потому что это те, кто смогли перешагнуть через самих себя. А религия, ну хорошо, если она просто займет свое место каких-то забавных, экстравагантных типов, которые просто веселят нас, а никоим образом не доставляя нам никакой угрозы. Вот так бы, конечно, хотелось видеть религию в отношении своем собственном к ней, для каждого человека, в отношении к нашим близким, к окружающим нас. Но все равно всех нужно уважать, просто быть реалистами. Всего доброго.